Ну вот, готова еще одна работа. Камин с железной топкой. Топка у нас получается 69 на 57. Железная. Внутри, получается, мы обклеивали ватой. Потом облаживали кирпичом. Труба внутри идет с нержавейки. 200-я. Высота 47 вот этого бортика маленького. Вот этой пирамиды 2 метра. И там еще 60 сантиметров. Маленькая пирамида. Вот такой каминчик получился. Круглый. В виде башни. Вон там видно вату. Внутри ватой. Швы проходили. Впрочем, под облицовку мрамором. Вот работает. Поднимается топочка. Снизу идет у нас доступ воздуха. Будет тепло выходить. Сверху у нас идет. Будет тепло выходить. В общем, вот такой объект уже готов. Сделали мы его за неделю. Такие решеточки будут стоять. Красивые вот там сверху. Вон дырочки. Такие решеточки. Вот они уже куплены. Вот такие красивые. Ну все, в принципе.